Всем привет! Сегодня мы идем забирать нашу посылку с Озона. Лорда я беру с собой и одену ему блестящий ошейник от Yuka Color. Вот и наша долгожданная покупка. Мы достаточное количество времени ждали, когда она к нам приедет, еще и задержали доставку. Это ошейники от Yuka Color. Кстати, эти ошейники помогали выбрать мои подписчики в телеграм-канале. Подписывайтесь, чтобы не пропустить следующее голосование. Лорду очень идут оба ошейника, но белый мне нравится больше своим переливанием. Розовый мне тоже нравится. Люблю ошейники с блестками, но жаль, что у этого ошейника они осыпаются. Это не критично, ведь это происходит совсем не часто. Также в коробку положили все контакты для связи и рекомендации по уходу за их амуницией, в нашем случае за ошейниками. В общем, покупкой довольны, качество, как всегда, на высшем уровне.